кажется, 2 раза считают. Ну, туда один отсюда. Давай, пройдем. Что я уже переживать? Там его. Полностью. Какие руки? Да. Руки с обоих сторон. Давай. Давай, давай, молодец. Ребята. Уже ногами дергать начинает. Не дергай тебя. Не дергай. Молодец. Первый тут за нами. Ты что, перегели кинешь? Василий, дай мастер машину. На 4 килограмма, да? Не знаю.
Я не спешу. А что вот? Ваша милее! Подожди, пока не спеши, я делаю. Завязывайте как положено. Конечно. Что это за дело? Ой, судейская команда. Вот Гарик, судья, капитан, судья, медик, судья, решайте, кому присудите. Спокойно. Ничья тоже запускается. Сейчас задавят детей. Стулья не трогайте, Стёва, да? Стулья не трогайте. То же самое руками держат. Руками можете держать. Руками не держать.
Руками переставлять, руками, а не ногой. Правильно делаешь, правильно, молодец. Не горячи. Короткие надо. Видишь руками? Виталий, что, пусть уронили, делают, они вас не ложат просто, еще раз подавай. Давай, А им подавали, их еще убил. Там меньше бегает. Давайте будете во дворе. Лучше спинами друг другу, спинами. Да, переставай середину, 5 человек вокруг тебя. Отойди дальше. Поднимайте, давайте, подайте побольше бумаги и наматывайте, наматывайте. Связывай! Связывай! Никак не кричи! Миша, давай, блин, ё-моё! Валя, ты не мешайся! Что на одно место мотаешь? Да ноги там точно, вот так! Да, расставь. Связывайте! Таня, у них уже рулон закончился!
Верховный судья Петрович. Давай, судья. Все готово, ребят? Давай, ну! Ну, Вань, смотри, на тобой, давай, вот так, Саня, на ходу одевай, на ходу. Во. Давай быстрее! Прикольно, да. О, молодец, молодец. Ну давай. Ничего, в мешке прыгал, нормально. Ноги-то в мешке. Ноги в мешке, нормально. Что, вместе? Так, нагребцы, поехали в шлюпку. Папа, дай мне Я не поеду. За команды ничего не делать. А было видно, на линию выходите. Только Дима, моя задача не сбить. Сергей, моя задача вот туда заворачивать будут. Кто по наружу идет, туга больше. Туда и за остров. Да. Слушай, вправо поворот сразу. А потом на... Туда поворачивай. Два вида друг с другом съезжаться будет. Погоди, Сергей. Раз, два, три, поехали!
большой спине. А ты с ней иди, папа. Какое тебе доставление? А то сейчас будет. Ура! Посмотри, как... Стоп, машина, стоп! Сейчас еще сам туда же завесло. Любки поднять, зачехлить. Вот там еще весла. Там весло нет. Это с мотобота. Если это с мотобота, знаете. Попало в камень, нет?
рядышком. Елки хоть поснимаем. Еще одна попытка, нет? Монет, давай. Монет? Отгадываешь монет? Ага, конечно. На. За монетку кинул. Понятные условия, да? Если обратно, будем спорить. Ну все, 10 человек беремся. И там Дима, что, почем? сюда С иди, тобой ты выиграли. вставай. Так, Ренат. Я молчи. Дима самая большая шишка. Ну что? Спокойся, Дима. Слушайте внимательно. Ну, конечно, ну да. Руки вот так, ой, канат вот так на руки не наматывай. Ну, оторвет. Да, их получится 11. Вот так будешь держать. Я буду стоять. Сама не тяни. И как веревка перейдет или в ту сторону камня. Ровно быть. Вот так. Да. Сказал же второму. Подожди, Дима, куда мама перетянула? Не нервничай. Приготовились. Начали! Болели. Петя, давай! Лучше опять ему удар, он один стоит. Руки возьми! Что?
покажу, да. Там стиль, наверное, выдумал, да, был. Ну, и давай. Хорошо. Опять ему сейчас. Сергей Иванович с тобой. Нет, я знаю, это кричать будет. Они на нас внимание обратят и будут пропускать. Быстро смотри, Лена. Нет, Ема, играй. Не прыгай на него. Олег. Оба, Грин. Давай, вставай, нормально все. Останови удар! Самый лучший вариант выбрал.